Я чемпион Азиатской хоккейной лиги. Из-за травмы пришлось завершить карьеру профессионального игрока, но уезжать с Сахалина не хотелось. Спортивную форму я сменил на поварскую и открыл собственное кафе быстрого питания. Все в своей жизни я люблю делать по максимуму, поэтому я стараюсь угощать тех, кто гуляет в парке вкусными и сытными блюдами. На Сахалине добрые и открытые люди, и я рад, что судьба подарила мне знакомство с этим уникальным местом. Мои острова, мое будущее.